I think this is a very paramount moment in this in the history of Spanish dance and therefore as well of Spanish flamenco, let's say. Поскольку это действительно является суперважным моментом во всей истории развития испанского танца и в особенности фламенко. Because in the case of Mariemma, having discovered Antonio Merced, it was a key moment actually for her to have the realization of, because basically Antonio Merced as well followed the ballet path at the beginning. Her father was the first, he was teacher and first ballerina in Teatro Real de Madrid. Поскольку для Эммы принципиальным моментом было открытие этой аргентинской балерины, поскольку она занималась Академией Реал де Мадрид, в театре, в Королевском театре Мадрида. And yeah, and for them both to have discovered first of all Antonio Merced through her parents and then Mariemma through Antonio Merced, I think this is a very ground base for universal Spanish dance to be actually approachable for everyone else in the world as well, because of the ballet, precisely because of the base in ballet that they followed to, and then they were much more able to apply this to the other three styles of dance, to the folklore, bolero school, and flamenco as well. Знакомство Эммы с Мерсе, в общем-то, имело огромное значение для испанского танца, для всех трех его отраслей, поскольку здесь имелось в ее танце имелась балетная основа. И таким образом, так сказать, балетная основа это самое, появилась у всех трех. Да, в том числе и у исполнителей фламенко, и у двух других. If we think about this, если мы подумаем об этом, research a tiny bit on this, because I have no clue about dance myself, but the little research that I've undertaken has shown me that people such as Argentinita, but also Pilar López, и Пилар Лопес, Vicente Escudero as well, Antonio Bailarín, Escudero, Antonio Bailarín, and so on and so forth, etc. И так далее и тому подобные. They all have the base, one way or another, they all have the base of a classical ballet, because they all knew that having that classical ballet background was making them more versatile to be able to dance the whole range of Spanish dances. У всех имелась балетная основа, и таким образом они все осознавали, что даже исполняя испанские народные танцы, наличие балетной основы делает их при исполнении испанских танцев более искусными. What I found myself through this ground base of Spanish dance throughout the last century is that if we come towards the last part of the century, we discover people like Lola Greco. Мы, исследуя испанский танец на протяжении последнего 20 века, мы обнаружим таких людей, как Глория Греко. Лола Греко. Хоакин Кортес. Антонио Каналес, который также здесь был. And etc. Javier Torre, also, he is a pupil. Antonio Gades también. Pilar López was her master, and then he Antonio Gades, just a little thing in there, when he got into the ballet, national ballet, he called those masters to compose the choreographies, because he knew who the right people to compose that were. So yeah. Антонио Гадес использовал себе двух наставников для того, чтобы составить себе, да, ну да, наставники хореографические. Yeah, but the important thing here to me, and I suppose to the Spanish dance, is that importance in flamenco, but also in the others, of a stylized dance, because that was actually able to put everything, classical Spanish music, dance, and folklore all together, and just bring them to the stage in the way that the ballet russe used to do as well all the time. Значит, вот этот вот синтез балета и классической музыки были способны продвинуть испанский танец на театральные подмостки вот во всем мире. Именно на театральные. То есть до этого там был как бы, он рассматривался как в перерывах в кафе Шантана танец, а вот здесь вот он стал сценическим искусством даже, да. Формулируем так.
¿Por qué la danza española? Почему, допустим, танец не может быть танцем такого класса, как русские танцы? This film starts with Mariemma doing the classical dance. Этот фильм начинается с Мариеммы, которая исполняет классический танец. Following on to discovering Antonio Mercel, Argentina. Которая следует за двумя открытиями Антонио Мерсе из Аргентины. And then there is a path of stories and so on, and the film starts closing with a homage. И затем там всякие истории, и фильм закрывается. To Antonio Mercé, who is the person that started the Spanish stylized dance. Который является исполнителем испанского стилизованного танца. I think my aim to show you this part, the whole paper that I'm giving you now, is for you to see, to get hinted on how Spanish dance should be, according to me, the best Spanish dancers ever. Значит, цель моего фильма это показать, каким должен быть подлинный испанский танец. Он говорит, что это был лучший танец Мариеммы, основанный на классическом танце. Голос Мариеммы. Сегодня очень особенный день для меня, прежде всего, потому что мы празднуем столетнюю годовщину рождения гения Антонио Мерселя Аргентина. Во-вторых, поскольку я была выбрана представить это по поручению всех испанских партнеров. Это из Саламанки. Это было ее самой крупной хореографической работой когда-либо. Ее собственная эстетика и собственным стилем. Она перевоплотила по новой эстетику Антонио Мерсе. Я думаю, что это было превосходной работой. Многие расходятся со многими, с некоторыми звездами, которые сейчас признаны, такие как Хоакин Кортес, этот молодой восхитительный танцор был там с Мариеммой, Хоакин Кортес. О, какой был красавец! Мариемма была его преподавателем. И он вышел из танца, базирующегося на классике. Аида Гомес, первый директор. И была также звездой международного класса. Исполняет Аида Гомес. Я был счастлив, когда Мариемма поставила для меня и фандаго дель кандиль. И это стало частью репертуара школы Болеро. De la escuela boreal, sin yo quererlo y sin saberlo. Y это произошло без того, чтобы я об этом знал и его развивал. Y es tan bonito. Y da tanto gusto bailar. Y это было так чудесно и так трудно для исполнения.